Спасибо вам всем, что пришли на похороны Пинки. Я прошу, чтобы ее самые близкие друзья вышли вперед и сказали ей несколько слов. Итак, поскольку Пинки мертва и все такое, можно мне взять ее праздничную пушку? Я в печали. Прощай! О, мы обязательно будем скучать по тебе. Да покоится твоя душа с миром. Теперь ты ушла навсегда. Сажай свои ромашки, как тебе заблагорассудится. С днем рождения! Дискорд, прекрати это! О, да ладно тебе. Ты же знаешь, она бы это одобрила. О, конечно. Похороны какой-то глупой пони важнее возвращения Трикси. Отлично. Великая и могущественная Трикси устроит свои собственные похороны. И они будут в 10 раз лучше, чем эти. Я буду очень скучать по Пинки Пай. Она всегда была такой забавной. Пинки Пай, ты жива? Но ты как? О, это один из клонов из зеркального бассейна. Я в порядке. И я тоже на самом деле не мертва. Я просто притворилась ради шутки. Ну и досталось же вам всем. Тебе понравилось, Твайлайт? Понравилось, а? Здесь лежит Пинки Пай. На этот раз настоящая. Итак, как долго мы здесь пробудем? По крайней мере до тех пор, пока Твайлайт не перестанет быть ворчливой брюзгой и не простит нас. Хорошо, что я захватила с собой колоду карт. Эй, заткнитесь! Великая и могущественная Трикси пытается упокоиться с миром. Это шоу, однако говоришь о нем ты буквально каждый день, и тебе совсем не лень. Этот путь не ясен, к саду ты примкнуть согласен. Передача для детей, как ты гордишься ей. Подумай головой, мультик розовый.